Всем добрый день, друзья! Сегодня 11 апреля 2020 года. Мы собрались на нашем клабхаусе Blacksmith MC Геленджик и хотим приготовить разные вкусняшки. Доктор, привет! Привет. Алексей, чем у нас тут занят? Алексей разделывает говядину. Анастасия, чем ты занята? Я собираюсь мариновать голени. Сейчас буду Сейчас подтянется основная наша компания. Доктор. Процесс идет. Шикарная погода на улице. Тепло. Все цветет. Что-то уже отцвело. Так мы проводим карантин. Самоизоляция. Расстояние 1,5 метра, не забывайте. Михаил, зачем вам топор? Чтобы не приближались ближе, чем на 1,5 метра. Ну, ты согласен, что топор нужно иметь всегда под рукой? Да. Или под левой, или под правой. Елена, привет. Привет, Анатолий. 1,5 метра? Держимся. Социальная дистанция. Селфи-палка. Или как это правильно называется, доктор? Селфи-палка спасает от приближения. А, да, вот видишь, у меня селфи-палка, я стою на безопасном расстоянии. А у меня топор. А у тебя топор. Это у нас будет уха. Алексей разделал. Какую рыбу вы разделали, Алексей? Лобань. Лобань такой Ты. замечательный. Лобань любит жесткие меры к себе. обязательно нужен иметь топор. Ну вот. Умнички, блин, стрелять. Будет, по-моему. Помыть. Годный контент. Да, Алексей. Годный контент. Сейчас я мякну немножко. А у вас осталось? Угли. Этот человек сейчас умеет мы готовить. сделаем уху, потом у нас будут стейки. Правда, говядина не, к сожалению, не мраморная. Ну, попробуем сделать что-нибудь и без мраморности. Ну, санкции, наша кубанская, наверное, да, Алексей? Да, да. А потом мы еще сделаем бедра из пива, хорошая компания. Коронавирус пережидаем таким образом. Вот подъезжает наши люди. Коллега, поздоровайтесь. Я в доле по бабкам, когда будешь зарабатывать. блоки. Хорошо. С контентом годного. Я режиссер, я продюсер. Бабки мне, договора со мной заключайте. Медицина. Это лучший массажист города-курорта Геленджик, Данила.
Если у вас что-то заклинило, обращайтесь к нему. Обращайтесь. Номер в ссылке. Номер будет в ссылке, да, под описанием. Бабушка. Ну, понятно, что на кому можно. Я оставлю, приедешь, давай. А пиво взять вам еще, нет? А сейчас еще Миша придет к 6. Ну, возьми с ним. Слушай, они маленькие у А нас ты будешь казалось. или ты? А? Будешь или? Друзья, всем добрый день еще раз. Продолжаем карантинить. Вот так у нас проходят выходные дни в самоизоляции. Ну что делать? Мы все держимся Мы на изолированы социальной От дистанции. остальных мы изолированы. От остальных. Ближе То есть полутора мы метров не больные, подходит. дружные, изолируемся от остальных больных на голову. Это сказал кандидат наук. Человеку стоит доверять. Все-таки счета надо, наверное, менять. У кого-то не полный, но побольше. Полезет сюда. На запах приезжают новые люди. Как вас зовут, молодой человек? Представьтесь. Абдулла Абдуллаевич Абдуллахметов. Короче, друзья, если садитесь к нему в машину, бегите от него. Его смотрит, наверное, один человек, да? Да что ж такое? Я тоже подписался уже. А, 3, да? Валера! Красавчик! Это я. Местный хакер. Да, я такой. Я думаю, что вот это Это да, это Ушица наша готовится. Серый, привет. Ты приехал на мотоцикле? Блохер. Это твой мотоцикл, да? Это золотой ветер. Не путать. Слышь, блохер, а. Что у тебя произошло, что ты расстроился, Серега? Это расскажет. Что ты? Расскажет. Ты поехал? Ты придешь сегодня? Да. Позвонишь, как будет готов. Пойдем, посмотрим, куда мы Серега, задний ход есть? Телеграм чайно, скажи, что это. А бензинчик надо вытягивать. Бензинчик. Вот. Из рюмочки так надо пить. Я вот все думал, когда же вы допьете-то? Если не раздумывал, брать с собой вино или не брать, потому что, блин, у нас мой самогон стоит, никто его не пьет, значит пропадет скоро, прокиснет. Надо бутылку другую. Не надо. Какой-нибудь. Не надо. Прозрачный. Это отлично, если в следующий раз самогон буду Ядовитый. приносить. А это домашняя, наверное, Это что, оно есть, то оно есть. надо вот шумовки, я же купил казан, вместе с ним шла шумовка. Тут я понял, почему, да, я понял, почему она не ломается. Что она цельная? Она цельным металлическим листом идет. И я знаю, где такие продаются, я заеду куплю. Надо купить обязательно. Новороссийский. Там целый магазин по казану. Анатолий, давайте обсудим наши гонорары будущие. Сейчас я выключу, конечно. Эрик, Эрик ничего не меняется, слышишь? Слава Эрик, богу, ну у тебя зараза душа не здесь нет. широкая. А? Душа не широкая у тебя. Мелко плаваем. Карасик. Он говорит, сколько пива взять? Я говорю, как душа позволит, блин. А туда занеси что-то. В холодильник. Да?
Леша. Да, нормально. Алексей. Ты куда, Алексей? От жены и детей. Эта ругательная рыба называется лабань. Как у нас говорят здесь на Кавказе. Вот ты лабань, блядь. В уху у тебя, да? Без приставки бля. Это лабань. Михаил, что вы будете готовить? У нас традиционное быстрое блюдо. Свинина под маринадом на кости. Готовится быстро, стоит недорого. Всегда вкусно. Наступали к самому. То есть ты решил разбираться? Понравилось? Нормально. Что, пахнет уже мясом? А, нормально. Если бы рыбой пахло, это мой котяк. Мой котяк. Почему мясо рыбы пахнет? Валера. Или палец Алексея. Я бы так хотела. Я одну станцию, а одну домой. В общем, не искать водный контент. Алексей, у вас перчаточка такая шикарная. Так, Записываешь уже, нет? конечно. Для того, чтобы уха получилась, нужно налить туда водки и засунуть, извините за слово, за мою пошлую шутку, дрын. Ну что, друзья, заканчиваем готовку нашего прекрасного блюда. Пошла водка. И дрын горелый. Блин, я тоже хотел. Рыбакам нашел. Я не знаю, для чего это нужно. Как вкуснее. Ну, да, вкусней. Вкусней. Не знаю, для чего. Никогда не думал, что уголь жрать это вкусно. Да. Надо было ее доставать. Так, уха наша почти готова, друзья. Изжоги не будет. Так, ну что, осталось каким-то... Сволочь падает почему-то. Надо вот эти подогнуть. Да? Может быть, правильно? Алексей, что это за мясо? Да это говядина, хреновая. Нифига не этот. Не мраморное. Не мраморная, да. Так, попробуем сейчас Напомните мне, поджарить его просто. когда смотрим. Короче, сегодня получается разносолы. Да. Говяжьи стейки, свиные стейки, Уха. уха и шашлык из курятины. Хрен из петуха. Елена, вы салат сделали такой Нет, замечательный? это для ухи, Ага. так сказать, вишенка на торте. Мгм. Ну, мы из твоих огурцов сделали вкусные, малосоленые. Из тех двухместных, да? Да. Ты меня не предупредил, куда ты мне